12 травня голова виконавчого комітету Слов'янська В'ячеслав Пономарьов провів прес-конференцію, у ході якої розповів, як житиме місто після референдуму. Він нагадав присутнім, що у місті продовжує діяти комендантська година з 12-ї ночі до 6-ї ранку. Проблеми з транспортом планують вирішити запуском муніципального. На розгляді знаходяться і першочергові питання, як то виплата пенсії, заробітної плати та інших соціальних виплат. Розмірковували і над масштабними проблемами, такими як запуск великих підприємств та будівництво соціального житла. Значит, здоровья никто расчищать не будет. Значит, у нас служба транспорта проработала маршруты, по которым мы сразу же запустили автобусы. Вот. По необходимости мы будем число этих автобусов увеличивать. Ну, будем стараться делать все, чтобы населению жилось лучше. Плюс хочу обрадовать... Вот. Сейчас начнет создаваться, уже в принципе с сегодняшнего дня, именно муниципальный, свой муниципальный автотранспорт. То есть, ну это автобусы, вот, для того, чтобы у нас ни пенсионеры, ни инвалиды, ни ветераны не доказывали всем и каждому водителю маршрута, маршручи, ну, маршрутки свои права на, на льготы и так далее. То есть, ну, наладится потихоньку, помаленьку. Все будет, все будет в порядке. Ну, у нас завтра мы, наверное, будем встречаться с нашим налоговиком, с нашим пенсионным фондом. Вот. Все будет решено. То есть люди ни в коем случае не пострадают, поверьте мне. И зарплата будет выплачена, и пенсии будут выплачены. То есть решим. Тут у нас есть такие отдельные случаи маленького саботажа или непонимания. Ну, я думаю, мы достигнем договоренности со всеми. У нас сейчас будут начинать работать заводы, то есть будем стараться обеспечивать людей работой в первую очередь. Вот. Пересмотрим отношения предприятий. И города. ведем вот. порядок на улицах. В первую очередь дороги надо будет отремонтировать. Вот. Ну, дальше жилищное строительство. Ну, в первую очередь я говорю, создание новых рабочих мест. Это продолжается во всех направлениях. Как и в социальной сфере, как и в городской, в экономике. Ну, і сезон воєнний сфері. Що стосується постійних військових сутичок на околицях міста, В'ячеслав Володимирович поділився подробицями нічної перестрілки 11 травня, в результаті якої у місті з'явилися значні перебої мобільного зв'язку. на 11 мая посілок Андріївка в очередний раз був обстріляний з мінометом. Обстріл почали українські війська. От. Ми дали ответный удар вот, из установки НОНа. Как я знаю, по нашим сведениям, один из снарядов попал в их боевую кладку. Вот, то есть, ну, все сдетонировал, был большой взрыв. Но в результате противник понес внушительные потери. А еще ну, как только уйдут оттуда, будем делать, будем ремонтировать. Может, даже оборудование новое завезем. Вы нам поможете. На вопрос журналистов стосовно дальнейших суток с украинскими военными, глава виконкому зауважив, что на разе украинская армия выступает в роли оккупантов. А тому наикращий выход из ситуации – это их отступ. пускай, да, пускай лучше уезжают, да и все. Они здесь не нужны. Это наша земля, наша территория, поэтому... А свою территорию мы будем защищать. А? Да ну не знаю, як только уйдут відсюди эти фашисти, значит тоді. Буде у нас мир и порядок. Тоді виганів, в принципі, скорее всего так. Окрім того, В'ячеслав Володимирович підтвердив інформацію, яка розповсюджується у вигляді листівок та у соцмережах від імені головнокомандувача ДНР Ігоря Стрілкова. З проханням до російської влади надати військову допомогу. Ну, я підтримую це. Целиком и полностью. Поскольку нам нужны российские войска для того, чтобы это был какой-то гарант стабильности для нашего населения, в первую очередь. Ну и наша спокойная жизнь в дальнейшем. Що ж буде далі? Таке питання неодноразово лунало від представників преси. Голова виконкому в черговий раз акцентував увагу присутніх на економічному зв'язку Донецької та Луганської областей з Росією. Перспективним кроком налагоджування ринкових стосунків для цих регіонів, на його думку, буде підписання митного союзу. Далі, я вважаю, вже буде кажуть, конституція. Дальше буде уже здаватися нове. настроена на на народоуправление государство, наверное. Но я думаю, что в данном случае голос народа будет услышан, вот. И мы сделаем то, что задумали. поскольку у нас экономический, то есть промышленный весь потенциал наш, он Ориентирован на российский рынок, вот, поэтому нам удобнее всего будет перейти на общение с Россией именно путем введения рубля в качестве валюты. Ну, это мое такое мнение, как оно будет на самом деле, опять же, этот вопрос будет приниматься не, не мной единолично. Вот. То есть будет обсуждение будет. Когда это вопрос назреет, тогда он и будет. Но я же еще раз повторю. Мы целиком и полностью дружественны с народом России, с российским государством, поэтому мы вступаем в таможенный союз сразу же, мгновенно, как только появится возможность. Наприкінці зустрічі В'ячеслав Володимирович зауважив, що подальший розвиток подій залежить в першу чергу від настроїв самого населення. Якщо жителі висловлять бажання провести ще один референдум, посильну допомогу в його організації, вони вже готові надати. Очередной раз повторяю, якщо стане такий вопрос і народ наш заявить желання бути в составі Російської Федерації, то ми проведемо этот референдум в течение трьох днів. Как только будет заявлено о том, что мы хотим это сделать. То есть не проблема. Все, что мы делаем, мы делаем не для, не для себя лично, а для людей.